Дорога в школу. Мы для родителей отрада, и наших радостей не счесть. А что еще для жизни надо? Папа рядом, мама здесь. Осветит солнышко округу, ежедневно, рад, не рад, берут нас запросто за руку, уводят дружно в детский сад. А тут подружки и друзья, Марья Павловна, вторая мама, крикливо шумная орава, мы группа, мы почти семья. Ну а часы стучат свое, деньки проходят, пролетают, прощание с детством настает, к себе на школу призывает. Слегка волнуясь, в первый раз мы на широкий двор ступили, ведут нас мамы в первый класс, как их когда-то приводили. И к нам опять, я это знаю, своя Марья Павловна придет и в мир удивительных познаний нас за собою поведет. Нам жизнь дорогу предлагает на много долгих славных лет, а путь судьба определит и даст ответ. Но это там, за облаками, все в будущем. А вот сейчас откроются врата познаний, откроются и примут нас. На небе звезды проводили карнавал, и вдруг одна чертой яркой засветилась. Я руку протянул, желание загадал, и на ладонь звезда мне плавно опустилась. Размером с детский кулачок, комочек не угас, горит голубоватым притягательным огнем, в руке не жжет, не ослепляет глаз, приятно в теле разливается теплом. Вдруг шарик огненный слегка померк, и я, как голос свыше, услыхал, что надобно, что хочешь, человек, какое для себя желание загадал. Скажи мне, вестница тревог и доброты, как долго дни мои продлит моя судьба. Я верую, об этом знаешь ты, и как скоро догоришь, моя звезда. А ты с вниманием на запад посмотри. Я здесь, звезда твоя, горю еще, горю, и в отблесках вечерней переменчивой зари тебе лучом своих надежду подаю. Услышав так, стоял в раздумье я о жизни, что прошла в трудах, печалях и веселье, и что осталась малая тропинка бытия туда, где не разминуться с чертой последней. Все сделанное мною, вольно или невольно, оставлю вам в наследство, как кредит, и свой завет с отцовской любовью детям жить, а внукам жить и жить. Звезда остыла и потухла, превратилась в прах, пылинками в пространстве затерялась. А карнавал веселый продолжался в небесах. Увидел это я, услышал или показалось. Зовет меня природа для прощания до будущей весны, а вот знакомый лес и небо тусклое нелетнее сияние, поблеклая лазурь приниженных небес. Трава помята на лесной опушке. Сюда я часто летом приходил послушать лес и предсказания кукушки, а зверобой цветок покой душе дарил. А лес слегка вершинами качает, и покидать его надолго жаль до слез. Притихшие меня как будто провожают осенник чернолес и светлый лип берез. Иду среди берез неспешными шагами, где лето разносило ягод аромат, одаривало стойких грибников грибами. Тут и сейчас найдешь грибов ядреных ряд. Листок цветистый бабочкой порхает, мелькнет меж веток солнца луч, играя, живое спит, потомство сил накопляет и будет спать до теплых дней, до мая. О чудных днях я сохраню воспоминания. Как память о тебе мне будут сниться сны. Но наступает время неизбежного прощания, быть может, навсегда или до весны. Осень, ясно, дни короче, тишина вокруг. Вот березки на поляне встали в тесный круг. На ветлях к земле поникших строгая печаль.
Воздух чистый и прозрачная даль. Запахи опавших листьев и пожухлых трав заполняют все пространство сумрачных дубрав. Утро хмурится прохладой, иней на траве и свисающие ветви в раннем серебре. Холоднее дни, ненастье, осени исход. Присмиревшая природа ждет зимы приход. И, укутавшись привычно в полог ледяной, сердцу милые березы обретут покой. Присела мама на крылечко, незлобливо курей шугнула и взглядом теплым, без словечка, любовно на отца взглянула. Не торопясь, но сноровито, отец цигарку закрутил, по-хозяйски деловито чиркнул спичкой, закурил. Колодец, две березки рядом, луч солнца в редких облаках глядит на небо, глядит на землю добрым взглядом, и я у мамы на руках. Мне еще годик с месяцами, еще все там, все впереди, болтал ручонками, ногами, лежал у маминой груди. А гукал, пузыри пуская, не твердо на ноги вставал, внимание мало привлекая, пока не говорил, молчал. Кукушка плавно опустилась, присела на сухом суку, оглянулась, поклонилась и завела свою куку. Поглядев туда в пространство, слегка головку приподняв, на удивление четко, ясно, впервые «там ку-ку», сказал. Мама надо мной склонилась, взгляд заискрился теплотой и нежно-нежно улыбнулась, сказала «кукушонок мой». Курнув, махоркно поперхнулся стоявший рядышком отец. «Ну, сын, вот это замахнулся! И что сказал? Ай, молодец!» Потом, и с мамой гуляя, в песочке с камушком играл, взгляд на березку поднимая, как будто бы кукушку ждал. Так и осталось в подсознании, в заветном тайном уголке, кукушки доброе кукование на том березовом сучке. И с детства в памяти хранится отец с цигаркой в руках, во взгляде до конца струится, рыжинка легкая в усах, и мама с карими глазами, всегда серьезно и быстро, проходит легкими шагами. И это было как вчера. А время шло, шел год за годом, уж тропку в жизни протоптал и вышел на свою дорогу. Шел и взрослел, и старым стал. Мужчина с редкой сединою, мой сын, проходит дни свои, идут за ним своей тропою внуки взрослые мои. Я жил, не мудрствуя лукаво, всю жизнь бездельем не страдал, бывал под крылышком у славы, да и в опалу попадал. Прожил, не надо покаяния, пусть и не в радости всегда, звала дорога, шел с желанием, шел без охоты иногда. К концу пути воспоминания приходят и милые ко мне, кукушки слышу кукование, березки вижу в синеве, и не забыть мне той минуты из тех далеких детских дней. Куру крыльца, отцовы руки и нежность матери моей. И нет милее совершенства, все обойди, все огляди, побыть на краешке блаженства у теплой маминой